Ну, хороший результат, хороший, в принципе, игра была неплохая. Были хорошие взаимодействия командные. Ну, конечно, и были ошибки, но это все можно разобрать и двигаться дальше. Сегодня и поле, наверное, было чуть лучше, чем вчера. Особенно во втором тайме, когда его полили. В принципе, мяч ходил быстро, перемещались. В пас никто не передерживал. Поэтому и забивали голы. Ну, вот это, что они бьют, и неплохо мяч контролируют, и много бегают, конечно, в этом плане и физически довольно неплохая команда. Есть хорошие легионеры, вы сами знаете, поэтому игра была, как я думаю, показательная для нас. Ну, конечно, если мы выбегаем в контратаку, нужно поддерживать атаку, помогать впереди. Ну, по ситуации хорошо, что Коля хорошую передачу отдал, я увидел, вратарь вышел, и в одно касание ударил головой. Ну да, как бы бежать трусой, потом выбежать, включиться. Ну, не знаю, не фишка, но, наверное, надо в каждом моменте максимальное усилие делать, и будет результат. Мотивацию добавляет, когда выходишь играть за Киевское Динамо. Неважно, кто смотрит, нужно показать все свои лучшие качества, что в чемпионате играть в основном составе.